Jake's back. Раз. Блин, сейчас. Где моя шапка? Oh, thank God. Papa, please. I know I screwed up pretty big. I thought if I joined up, I could keep them from raiding our farm. I didn't. I don't want to hurt anybody. I don't care what you thought. I told you. Abraham Francis Finch, that's enough. Mama, if... Shut up, Jake. If I hear anything out of either of you, you'll both be peeling potatoes for the next year. I've watched you two go at it for years and tried to let you sort it out for yourselves. Abraham, your son is a grown man. And if you expect him to act like one, then you'd better stop treating him like a child. Jake, your father and I have been out there, and we know it can be dangerous. We just want to make sure you're prepared. There, it's over. And if I hear another word about it from either of you, so help me. She's right. Abraham. She's right. I've been a fool. There's no way I can thank you enough. Here's the caps we agreed on, plus a bit for helping my boy. I think you should hang on to that sword. It'd put a smile on Granddad's face to know it was being used to help people. Спасибо. Just wanted to trade a few things. Go ahead. Спасибо, чувак, спасибо. Так, что теперь? А, теперь мы возвращаемся и все там лутаем. Не знаю, в принципе, можно здесь все собрать. Так, я зеркалу. Так, ничего нет тут. Вода нафиг не нужна. Без нее обойдемся. Так, вот это я возьму. Ну, пачку сигарет возьму, эту банки тоже возьму, пригодятся. Дадим все. Так. Ну, ведро можно для стали взять. Дорогуш.
Ха-ха-ха. Прикольно, а мы его разряжали, вернулись, и опять он тут. Ха. Странно как-то, странно. Так, тут... Там мы были. Так, здесь... Что у нас здесь? Ничего нет, ничего нет. Так, здесь, по-моему, проходили, да? Так, да, тут ничего нет, пошли. Дадим. Нам сигареты не нужны. Ой, и здесь опять все есть. Прикольно. И скипидар есть. И это что-то не понял. Я что, миссию даже не прошел, что ли? Будет весело, если сейчас окажется, что мы миссию даже не прошли. Ха. Так, что там такое валяется? Так, значит, нам туда надо будет вернуться сейчас. Сначала здесь заберем. Так, это арбузы наши. Тут действительно все опять закрыто, странно как все. И растяжка теперь какая-то стоит. Это как-то странно очень. Этот закрыт тут стоит. Так, это у нас туда наверх. Пойдемте-ка сначала на втором этаже посмотрим. Terminal's gotta be somewhere. Да. Так, шоу. Sweet. Так, забираем все. Что такое? Ух ты, тут тоже терминал. А, понятно. Все пригодится. Мы так, стоп, по-моему, а здесь тогда что такое, не понял. А, понял, тут мы можем и так пройти, да. Давайте тут тоже залутаемся. Так, это мы... Ага, спускаемся сюда. Стекло возьмем. Так, там, что там у нас? Что тут у нас? Ничего. Oh,
Так, пиво нафиг не надо нам. А, кстати, давайте прокачаемся. Так, Т. Значит, броню. Оружие. И наука. Чё, мне всё, что ли? Верстак. If you wanted to make me a second printing press while you're at. Чё? Чё ты там пропукала? А? Чё ты хочешь? Hey. You say the word. Чё, как скажешь? You know, I still really appreciate the fact that you're not an idiot. Спасибо. Thanks, I guess. No, I didn't mean like. I could just use some help. This isn't the sort of thing I'd normally bother anyone else with, but you just seem really good with people, and I've got this issue with my sister, Nat, becoming me. Becoming you? What do you mean? I'm just terrified she's gonna start taking up like her big sis. I mean, think about the life we lead. No offense intended, Blue, but personal safety doesn't exactly seem like either of our strong suits. I can't have her ending up like her big sister, dodging bullets and running from all the people she pisses off. It's part of the reason I'm on the road so much. Part of the reason I'm here with you. I keep thinking, maybe if I make myself scarce, if I'm not around her enough, she'll cool off. She'll just go back to being sweet, innocent Nat, paper girl, and all-around upstanding citizen. What do I do, Blue? You just love her. Family's precious. The last thing you want to do is drive them away, because you might lose them forever. You're right. I can't. Значит, Diamond City, что ли, нам надо сейчас переться? Who'd expect wandering off with a stranger to turn out this well? They really don't make them like you anymore. You're a hell of a friend, you know that? Блин. Ну почему я не в костюме был? Just friends, huh? But a friend for life. Or at least as long as you don't start annoying me. But hey, thanks again for listening. It's a real weight off my chest to be able to talk it out with someone. So, you wanna hit the road? Блин. А это... А я далеко сохранялся, да? Ладно, не хочу. В другой раз тогда поговорим с тобой. Я что-то и забыл, что надо было костюмчик харизмы одеть. Ладно. Кстати, насыщенный плазмой. Вот это надо. Блин. Чё за... А, ну у меня тут ничего нету, блин. Ладно, понял я. Я вас понял. Hey. What can I do? Слушай, а могу hey, я еще раз с тобой флиртовать? You look like you could really use this.
These things have literally saved my life. Блин, ну чё опять началось? Is everything all right between us, Piper? You got nothing to worry about. We're good, Blue. Now what do you say we get back to making trouble? Значит, следующий третий раз будет нормально. Nothing else for now. All right. Она даст нам. Hey. What you got for me? Ну. Help yourself. Калечишь гампушку на и патроны. Вот это фигня у нас. Так, шоковый пруд 16-15. Надо это. Heads up. Just let me know. Так, где хлам? Понял. Ты ж девочка, много сидеть не можешь. Так, это мы пойдем к нему, да, уже? Я уже заблудился, куда мы не ходили, а куда мы ходили. Так, это мы поднимаемся. Я видел, там пустая бутылка была, нафиг она не нужна. Так, а здесь мы спускаемся. Things never go out of style. Limb loss in a place like this, for example. Жесть. На самом деле, как будто бы я сюда и не приходил. Все на месте лежит. На всякий случай сохранюсь. Мало ли, сейчас опять он вылезет. Скажет, ку-ку. Вас ничего нельзя собрать. Так, я понял вас, надо быстрее шевелиться. Так, что тут интересного есть? Бутылка пива, масленки, всякие кости возьмем. Быть, бутылку возьмем. Так. Тут-то ничего. Тут. Рукав. Что за фигня? Что это за фигня? Нафиг она нужна? Если кто знает, для чего я вот эту штуку взял в рукав, скажите. Мне интересно просто. О, забор. Теперь вы можете строить поселение к статуе. Клёво. О, пупсик. Урон при использовании взрывчатки. Клёво, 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 клёво. Так. И все равно у меня слишком много вещей, да? Ладно, давайте-ка выкинем всякий хлам.
Армейский шлем. Надо бойцовская броня. Надо. Блин. У тебя тоже, да, все под завязку? Тоже уже вся под завязочку. Блин, я офигею, чё и... Ай, нет, чуть не упал, фу. Давайте, наверное, на улицу выйдем тогда. Там все заныкаем. Кто там мне пишет? Нет у меня. Да нет у меня, отстаньте от меня. Так, куда-нибудь сюда сейчас сложим все. Да нет никого дома. Блин, придется скинуть здесь, ладно. Давайте сейчас скину. И пойдем отнесем. Потом вернемся за остатками. Что-то версия. Ой, серия получилась лутания какая-то. Давай мне все назад. Revival project has really helped. It takes my mind off it. Надо пойти все это продать, наверное, нафиг. Шиш кебаб, я даже не знаю. 28, 24, 13. Вес 3, зато этого 2.
Так, а куда я подевал свой гранат, молота, карабин? А где мой дробовик? Так, сортировать уровень, скорость, меткость, цена, вес. Вот он мой, по-моему, да? Одежда, Т-45, туловище. Т-45Д, туловище. Ладно. Так, Т-45, туловище. Да куда ты залез-то? Зачем ты в него залез? Вот ты зачем в него залез? Скажи. Вылези быстро надо. А, мне надо вот сюда, наверное, ставить, да? Т-45Д, туловище. Т-45Б. 45D. Давайте-ка вот так вот назад. Сюда вот ставим лучше. You don't need a sight to see that you've done real good for these people. Так. Бойцовская броня. Блин, ну чё за... Почему вот отменить нельзя? Как он был, назывался, блин? ОПРС. Световый, по-моему, назывался, да? Давайте вот этот чистый коричневый костюм. Чистый полосатый вот. Так, нормально. Someday, super mutants kill everything. Перемещаемся быстренько сюда. Я не понял, куда я очки дел? У меня было 2 очка, по-моему, в запасе. Куда я дел очки? I'd like to trade some items. Подождите-ка.
Жесть. А куда я очки, кстати, дел свои? Вообще непонятно. Придятина. Ладно. Там походу наших бьют. Все, давайте закончим. Пойдем сообщим. Загняда в полом поговорить с Престоном. Да, поговорим с ним. Закончим на этом серию. Согласен, немного скучноватая серия получилась, но я думаю, прошлые веселенькие были. Особенно эти роботы, блин. Да и сейчас дальше пойдем. Надо полуостров зачистить там. Еще квесты у нас на этом полуострове. Психушка и музей ведьм. Я думаю, там будет попец полный. С этими ведьмами драться. С призраками, еще не знаю даже как. Хотя, может, там и не призраки будет. Посмотрим. Так, уйди. Не мешайся. Так, силовая броня рейдеров. Вот, еще один готов у нас с вами костюмчик. То у нас практически все готово. Вот этому ногу найти. Вот этому ногу, руку. И все. Я не знаю, что солить теперь их. И я так понял, это не единственное, еще дофигища у нас будет силовые брони находиться. Так, где ты? Чего вы все тут столпились? Дайте пройти. Отвалите, отвалите. Где ты, Престон? Do you think we're ready to retake the castle? Good news. Finch Farm has joined us. Okay, good. That's what I like to hear. Humans all look funny. Hey. Do you think we're ready to retake the castle? I'll think about it and get back to you. Your call. Just let me know when you're ready to pull the trigger. Пойдемте. Сейчас мы. What's up? Оружие с вами сделаем. Так, это дробовик, усиленный ресивер, стандартный ресивер поставим или вообще его разобрать нафиг. Давайте его мы его разберем. Мощный боевой дробовик. Так, разбираем. Вот этот вот налаживаем. Так, у нас там было 90 калиброванный ресивер, да? Здесь 104. Меткость 20. Меткость 29.
Да, вот это вот возьмем. Так, Престон боготворит По. Скорее всего, с Престоном надо говорить сейчас. Он нас уже боготворит. Сейчас, давайте-ка. Где ты, Престон? Ну-ка, что-нибудь хорошее сдашь? Hold up a sec. Do you think we're ready to retake the castle? Нет. I'll think about it and get back to you. Пока еще нет. Just let me know when you're ready to pull the trigger. Ладно. Так, короткий ствол. Длинный ствол. Надо вот это вот сделать. Укороченная ложа. Так. С компенсатором отдачи. Штатный магазин. Давайте поставим вот этот быстросъемный магазин. Прицел, окружность. Нет надульной насадки. Так. Значит, 54. 71. Дальность, да. Меткость. Ну, я думаю, так оставим. Да, без дульной насадки. Потому что глушитель, ну, это 41 вообще нафиг надо. Так, теперь где снайперская винтовка? Мы ее сделаем теперь 50-кой. Так, ствол у нас уменьшенная отдача, слабая отдача. Жесть, ну это все такое тяжелое у меня теперь. What's up? Так, боезапас. Длинный прицел. Насадка. Значит, у нас дальность 215. Я думаю, глушак что ли поставить? Давайте попробуем. Хотя... Ну да, давайте глушитель попробуем. Теперь властелин. Что у нас тут? Наука 2. Но это надо подождать. Чё? Уже хочешь со мной поговорить? Давай. Давай мне перки. Где? Yeah, go ahead. I've been thinking back lately on how things were for me when we first met. It was the lowest point of my life. I mean, all my closest friends were dead. Everything I believed in had turned out to be a lie. I'd failed everyone who ever relied on me. I'd led them to Concord, and we had no hope of getting out alive. The thing is, that was actually okay with me. I was ready to die. It was what I felt I deserved. It was what I wanted. Так. You did your best, Preston. You can't blame yourself for what happened. I knew it wasn't all on me. But I made my share of bad decisions along the way. I've got to live with that. My point in all of this is that, well, you saved my life. And not just by saving us from those raiders in Concord. I mean that you made me want to keep living again. I guess that sounds pretty sappy, but it's true. If we hadn't met, or if you'd killed those raiders and then just taken off, I don't know if I'd still be around. I think I would have found some way to, you know, end it. Maybe not by shooting myself in the head or anything, but just by not caring about staying alive. So I just wanted you to know that. How much our friendship has meant to me. I
Have you ever thought about us becoming more than just friends? Have I ever? Da. You mean you've also? Hold on. You kind of caught me off guard there. Let me start over. If you're asking if I've ever thought about you... Не, я не в этом смысле. The short answer is yes. But I didn't ever imagine that you could feel the same way about me. I mean, I know she's gone, but you still seem to be in love with your wife. I didn't think you were ready to move on. Я думал... Да какой тебя люблю? Я жену люблю. You're right, Preston. I'm not ready to move on. I'm sorry. I understand completely. There's nothing to apologize for. I hope that... Yay! Давай, okay. This doesn't make things awkward between us. You don't need to worry about me. I'll be fine. I'm glad that I had a chance to say it. Even though the outcome wasn't what I'd hoped for. Now I've said it, we can move on. Блин, надо теперь с этой пофлиртовать. Давайте-ка. Блин, в следующий раз, короче, когда буду с ней говорить, обязательно костюмчик надо будет надеть. Обязательно. What's going on? Так. Тактический мощный боевой карабин. Так, усиленный ресивер 58. I trust you. And I don't say that lightly. 60. Most people are good at breaking things. I enjoy putting them back together. Блин, это надо мне фанатик оружия четвертый, да уж. Need something? А в чем смысл? What's up? Превосходный урон, больше урон и точность критических атак. Давайте. Облегченный ствол. Клея не хватает. Ёппарасете. What's going on? Whatever you need, you've got it. Так, клей, клей, клей. What are you building? I was a little jealous of folks who could craft something other than a paragraph. Так, а ты не хочешь со мной, деточка, поговорить? Где ты, деточка? Ты почему не садишься? Хочу с тобой поговорить. Farming's as honest. As honest work gets. Так. Got your back no matter what. Т-45, левая нога. 45, левая нога, вот. Not many super mutants. Я не понял, Т-45 лев... А, левая нога, всё. Я дурак, я понял. Так, там ноги есть, тут ноги есть, ладно. Снимаем. Хотя вообще не знаю, нафиг он надо. Блин, ну ладно. Где отбивные?
Так, здесь вроде все. Бесшумный снайперский карабин. Испробовать надо будет сейчас. Тактически, так. Так, ну, я думаю, все, ребят, на этом. Давайте закончим серию. Всем спасибо большое за просмотр. Прошу прощения, что скучная серия была. Вот. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до следующей серии.